находимся с вами у самого входа в парк Сокольники. И вот что здесь интересное, не все замечают вот этот знак, памятный знак Сергею Михайловичу Третьякову, московскому городскому главе, благодаря которому парк Сокольники в 1879 году стал собственностью города Москвы. И вот этот знак был установлен в наше время, в 2018 году, правительством Москвы. Память об этом благотворителе. Парк Сокольники в ноябре. Мой любимый парк.